Здравствуйте, дорогие рукодельницы! Меня зовут Дарья. Если вы сейчас смотрите это видео, скорее всего, вы счастливая обладательница набора для вязания пледа из турецкой пряжи Alize Puffy. Что хочу сказать, чем хороша эта пряжа? Во-первых, эта пряжа хороша тем, что не требует владения навыками вязание крючком, либо спицами, вяжется руками, вязать из нее одно удовольствие, она очень мягкая, не требует напряжения зрения, и справиться с ней способен даже ребенок. Сегодня мы с вами свяжем плед размером 80 на 80 сантиметров. Если вы хотите связать плед другого размера, вы можете посмотреть в инструкции формулы для расчета количества мотков и начального количества петель. Итак, начнем. Перед нами 5 моточков пряжи. У меня это розовый цвет, у вас может быть любой другой. Также здесь есть ниточка и иголка. Для чего они нам понадобятся, я расскажу вам позже. Итак, мы берем с вами первый моток, расправляем нашу пряжу. Можем для начала расправить небольшой кусок, примерно размером метр. Что мы делаем далее? Вот мы с вами видим первую петелечку. Мы должны ее разрезать. Разрезаем у основания, там, где у нас ниточка, так, чтобы не повредить нашу пряжу. То есть петельку мы как бы расправляем. У нас остается вот такой хвостик. Что мы делаем далее? Мы должны отсчитать ровно 50 петель от начала хвостика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Итак, мы с вами отсчитали 50 петель. Таким образом, наш хвостик с 50 петельками оказывается слева от нас, а основная пряжа справа от нас. Что мы делаем далее? Крайние петельки, то есть 50 и 49, мы скрещиваем между собой, правую на левую, вот таким вот образом. И петельки, которые находятся справа от нас, мы пропускаем через них справа налево. То есть сначала сквозь нижнюю петельку, затем сквозь верхнюю петельку. Вот такой вот крестик у нас провязанный получается. И далее проделываем все то же самое со следующей парой петель, которая находится слева от нас. Петелька у нас правая на левую, продеваем через нижнюю сначала, затем через верхнюю. Вот таким образом получился следующий крестик. Все то же самое проделываем со следующими парами петелечек. То есть вот таким образом мы должны дойти с вами до самого последнего, до нашего хвостика. Вот здесь. Таким образом у нас получится 25 крестиков. Мы с вами провязали все петельки до конца нашего ряда, и у нас закончен первый ряд. Далее мы приступаем к вязанию второго ряда. Второй ряд у нас это четный ряд. И что мы здесь должны запомнить? В каждом четном ряду мы пропускаем первую петельку и вяжем, начиная со второй. То есть мы теперь скрещиваем наоборот, слева направо. У нас идет левая петелька поверх правой. Не первая, а вторая. То есть вторую петельку мы скрещиваем с третьей. У нас получается как будто шахматка. У нас правая часть нижнего крестика соединяется с левой частью предыдущего крестика. Вот так. И провязываем петельки, которые идут у нас по пряже. То есть крестик второго ряда у нас находится как бы между крестиками первого ряда. На эту петельку мы пока внимания не обращаем. Скрещиваем далее. Четвертую петельку с пятой. Вот таким образом. Слева направо
продеваем наши петли, стараемся их не перекручивать. И также вяжем их парами. Следим за тем, чтобы крестики у нас располагались в шахматном порядке относительно предыдущего ряда. Проделываем все то же самое до конца ряда. Дальше будем начинать нечетный ряд, где все будет у нас стандартно, без пропуска первой петельки. И следим за тем, чтобы петельки у нас не перекручивались. Левая на правую. Сначала провязываем нижнюю, затем верхнюю. Левая на правую, нижняя, верхняя. Вы можете прямо проговаривать. Левая направо, нижняя, верхняя. Когда вяжем в другую сторону, можете проговаривать правая на левую и также нижняя, верхняя. Мы с вами дошли до конца второго ряда, и в конце у нас осталась одна петелька свободная, так как мы вначале оставляли одну петлю. Эта петля у нас будет являться началом следующего ряда, то есть мы ее уже накладываем поверх предыдущей петлей, вот так скрещиваем. И опять же стандартно провязываем справа налево, так как этот ряд у нас нечетный, третий. Продеваем петельки. Правая и левая. Правую на левую, провязываем нижнюю, верхнюю. Следим за тем, чтобы у нас здесь соблюдалась шахматка. Таким образом мы доходим до конца третьего ряда. Итак, мы с вами дошли до конца третьего ряда. И вот эта вот начальная петелька, которую мы здесь пропускали во втором ряду, вот она у нас. Она у нас сейчас завершает третий ряд. То есть мы вот так вот ее в конец третьего ряда пускаем правая на левую, нижнюю, верхнюю. Провязываем петельками, которые идут у нас по пряже. Таким же образом мы с вами вяжем наш плед и далее. Что нам нужно помнить? Что в каждом четном ряду или когда мы вяжем слева направо, мы всегда первую петельку должны пропускать. И таким образом у нас сохранится с вами рисунок на пледе. Это мы должны всегда держать в голове, что когда мы идем слева направо, крайняя петелька у нас пропускается. В остальном мы вяжем все точно так же. Когда мы идем слева направо, мы левую петельку накладываем поверх правой и провязываем левая, правая, либо нижняя, верхняя, как вам удобно. У нас уже начинает вырисовываться вот такой рисунок. Продолжаем наше вязание по тому же принципу. Итак, мы с вами подошли к тому моменту, когда у нас закончился первый моток пряжи. У меня это произошло на 8-м ряду, у вас, скорее всего, произойдет точно так же. Здесь у нас остался вот такой вот хвостик. Мы его можем немножко подрезать, да? Как мы делали в самом начале, мы внизу у основания подрезаем петельку. Это будет для нашего удобства. Далее хвостик мы можем укоротить, можно оставить сантиметра 2-3
Вот таким образом. Берем новый моточек пряжи. И сшиваем с изнаночной стороны. Сшиваем наш оставшийся хвостик с новым моточком. Как я говорила уже в начале, у нас здесь есть в наборе игла и нить. Нить белая. Не переживайте, даже если пряжа у вас любого другого цвета, голубая, зеленая, ее не будет видно. Вот таким образом мы соединяем ниточки. Когда мы закончим с вами плед, мы здесь все откорректируем, спрячем, все, что у нас останется лишним. Отрезаем нашу ниточку. Все. Вот так просто мы присоединяем новый моток пряжи. То же самое мы будем проделывать с вами и с последующими 3 моточками. И далее снова такой же шахматкой мы вяжем. Ну вот мы с вами и дошли до конечного ряда. У меня это получилось 42 ряда. И далее я вам покажу, как будем закрывать наш плед. Вот у нас остался наш хвостик. Мы пока не обращаем на него никакого внимания. Закрываем наше вязание. Конечной петелькой мы накрываем с вами предыдущую петельку вот таким вот образом. Таким же способом мы идем до конца ряда и закрываем его. Вот так. Продеваем их как бы друг в друга. Вот, видите, у нас правый край уже закрыт. Проходим далее. Вот таким образом. Очень похоже на то, как мы закрываем ряды в вязании спицами. Вот такая вот косичка у нас сверху остается, красивая. И идем до конца. Ну вот мы с вами и дошли до завершающей стадии нашего пледа. Здесь у нас осталась одна петелечка. Что мы делаем? Мы вспоминаем про нашу нитку и иголку и аккуратненько с обратной стороны ее подошьем, так, чтобы она у нас не торчала, любым способом. Так, теперь возвращаемся к нашему оставшемуся хвостику. Когда мы начали закрывать наше вязание, мы оставили вот этот хвостик. Что мы делаем? Мы его обрезаем. Вот примерно оставляя одну петельку, вот таким вот образом. И сейчас мы эту петельку снова распускаем, как и делали в начале, у основания. У нас остается вот такой шнурок. Что мы делаем дальше? Мы этот шнурочек аккуратно закручиваем между петельками. И оставшийся маленький кончик
С обратной стороны также подшиваем. Ниточку мы обрезаем. Возвращаемся к самому началу нашего вязания, там, где мы также оставляли хвостик. Его мы можем сейчас немножко укоротить. Также сантиметров до 5. И также прячем его среди нашего вязания. Так аккуратненько. Оставшийся маленький кончик мы с вами также подшиваем. И теперь у нас ничего нигде не торчит. Все аккуратно спрятано. Так, сейчас проверим. Чтобы проверить наш плед, не пропустили ли мы где-то петельку, потому что такое часто случается. Вот смотрите, я здесь специально оставила петельку, чтобы показать вам, что делать в случае пропуска петельки по ходу вязания. Мы плед не перевязываем, а всего лишь нашу петельку прячем с обратной стороны пледа и снова подшиваем. Использую всю ту же нашу белую ниточку и иголку. Таким образом она у нас прячется, ничего у нас не торчит. И все очень аккуратно. Итак, проверяем наш плед. Не торчит ли у нас еще где-то нитка. Все проверили, плед у нас готов. Вот такой он получился красивый, мягкий, нежный, 80 на 80 сантиметров. Теперь, что касается ухода за такими пледами. Стирать этот плед необходимо вручную, при температуре воды не более 30 градусов, либо использовать режим деликатной стирки в машинке, используя при этом специальное средство для стирки вязаных вещей. И маленький лайфхак от меня. Прежде чем стирать такой плед, для того, чтобы он не потерял мягкость, мы его замачиваем примерно на 30 минут в кондиционере для белья и далее уже стираем. Сушить его необходимо на горизонтальной поверхности. Итак, я рассказала вам, как связать плед размером 80 на 80 сантиметров. Если вы захотите связать плед другого размера, еще раз повторюсь, вы можете заглянуть в бумажную инструкцию. Там я подробно расписала формулу, где вы можете рассчитать, какое количество пряжи вам понадобится на ваш размер. И также вы можете рассчитать необходимое количество начальных петель, которые также вам понадобятся для вашего пледа. А я прощаюсь с вами. Надеюсь, вам было интересно и самое главное было понятно, а плед будет радовать вас еще долгие годы. Подписывайтесь на мой инстаграм «Связано Рыжковой», там вы найдете еще массу всего интересного и полезного, а также вы можете задать мне любой вопрос в личные сообщения. Я с удовольствием на него отвечу. Всего доброго, друзья. До свидания. Надеюсь, вам было... Фу, блин, ничего не запорола в конце, нормально? Так, блин. А я прощаюсь с вами. Я уже говорила это? Нет. Подписывайтесь на мой канал «Связано Рыжковой». Там вы найдете еще массу интересных... Нет, не на мой канал. У меня же нет канала еще.